Людина может отыгрывать послуги, даже если у нее есть дети. И эти а, да. вот а сколько получает у вас социальный работник? Сегодня. На сегодняшний день до 1500 на руки. Ну, позвольте э, при, при огромном уважении к труду этих людей, которые наверняка являются самоотверженными, вот, э, позвольте усомниться в том, что вот та существующая система, которая у нас сейчас есть, действительно удовлетворяет потребности тех людей. Вот, и ваши сотрудники действительно мотивированы. И мне кажется, наше государство и наше общество должно прийти к тому, что в принципе вот та, ну не то чтобы мечта, а какая-то такая идеальная картинка, когда человек, который э, много работал, работал на производстве и в семье. Когда он вышел на пенсию, он действительно должен получить что-то больше, чем он получает в настоящий момент. И я считаю, что одним из базовых моментов является следовать тем заповедям, которые есть, которые говорят о том, что дети должны заботиться о своих родителях. И дети на определенном этапе должны понять, что они должны и помогать родителям, и может на определенном этапе дать больше, чем они имели на протяжении всей своей жизни. Вот это вот самое главное, мне кажется. Я хотів додати до цього, що е, дуже важко заставити дітей просто...